Всем привет! Продолжаем детальный разбор видеоредактора VSDC. Недавно на своей страничке я проводил небольшой опрос о том, какие бы видео вы хотели видеть в первую очередь. Одним из популярных ответов была тема звуковых эффектов. Звуковые эффекты действительно занимают важную роль в любом видеоредакторе. Особенно актуальна данная тема для тех, кто накладывает голос, разные звуки на видео. Все аудиоэффекты видеоредактора VSDC в рамках одного видео мы разобрать не сможем, поэтому сегодня мы попробуем разобраться, для чего нам нужны эффекты одного из разделов аудиоэффектов, а именно темп, тембр. Для образца мы будем использовать вот это видео. Я вас приветствую на канале Видеомонтажник. Добавим эффект изменения темпа по всей длительности. Обратимся к настройкам эффектам, то есть к окну свойств. Данный эффект имеет несколько настроек. Но самые важные для нас две – скорость и режим. Сначала коротко о второй. Если вы работаете с голосом, то обязательно выбирайте режим голос. В режиме музыка у меня происходило сильное искажение голоса. Если вы работаете с музыкой, то понятно. Если же добавляете эффект темп к каким-то звукам, то экспериментально пробуйте оба варианта. Думаю, в большинстве случаев все-таки лучшим вариантом будет голос. Скорость. Давайте изменим ее на 150%. Я вас приветствую на канале Видеомонтажник. Теперь давайте выставим скорость в 50% от основной. Я вас приветствую на канале Видео. Вот такой получился наркоманский голосок. В обоих вариантах скорость аудио у нас изменилась. То есть я стал говорить более протяжно или более быстро. Но при этом искажение голоса в плане его высоты не произошло. Также вы обратили внимание, что голос у нас изменился, а видео, то есть картинка, идет с той же скоростью. Это значит, что данный аудиоэффект влияет только на звуковую дорожку. Давайте изменим длительность эффекта. Уменьшим примерно до 1,3 секунды. Я вас приветствую на канале Видеомонтажник. Мы слышим, что часть голоса изменилась, а та часть, где он идет нормально, сдвинулась по времени. Это нужно учитывать, если вам нужно наложить данный эффект на какой-то фрагмент видео. Возможно, в этом случае вам нужно будет вырезать данный фрагмент и уже потом применить к нему нужный эффект. И в заключение про эффект темп нужно добавить, что в свойствах любого видео сразу заложена возможность изменения скорости и темпа. Причем данная функция, в отличие от рассматриваемого сейчас аудиоэффекта, применяется одновременно и к звуковой дорожке, и к видео. Поэтому в зависимости от режиссерской задумки выберите нужный вам вариант. Что касается функции изменения скорости и темпа, у меня есть отдельное посвященное этому видео, и вы можете его посмотреть. Ссылочка на него должна сейчас гореть в верхней части экрана. Следующий аудиоэффект – изменение скорости. Настройки эффекта здесь те же, что и в функции изменения темпа. Изменим скорость на 150%. Я вас приветствую на канале Видеомонтажник. Изменилась и скорость, и его высота. Теперь давайте выставим скорость в 50% от основной. Я вас приветствую на канале Видео. Изменения здесь более чем очевидны, я на них останавливаться не буду. И последняя функция в данном разделе – сдвиг высоты тона. В данной функции, в отличие от двух предыдущих, мы изменяем тон звука, но при этом продолжительность аудиодорожки остается прежней, то есть такой же, как и у видео. Если вы захотите сделать ваш голос побрутальней, либо же наоборот ми-ми-ми, это функция для вас. Сдвигом высоты тона можно сделать из вполне себе нормального звука комичный. Добавляем сдвиг высоты тона и изменяем значение на -2. я вас приветствую на канале Видеомонтажник. Теперь выставим значение -4.
Я вас приветствую на канале Видеомонтажник. После -5 голос уже будет звучать неестественно. Хотя, возможно, в некоторых ситуациях как раз это и нужно. И теперь давайте наоборот повысим сдвиг тона. Выставим значение 2. Я вас приветствую на канале Видеомонтажник. Значение 4. Я вас приветствую на канале Видеомонтажник. А у меня на этом все. Кто не подписан, подписываемся. Кто подписан, жмем на колокольчик, чтобы быть в курсе выхода новых видео. Всем пока.